Всем привет! Вот и настал тот день, когда будем приводить в порядок камин. Верха уже все перешпаклевано, все сделано. Думал сюда покупать гипс, но может сделаю сам вот эту плиточку сверху. Сделаю декоративкой, стены высыхают под обои. Вот, плитка. Сейчас я чуть понавожу порядок. Вчера все это дело шпаклевалось. Стены, вон, видно, пятнами все высыхают. Вот, куда они там пару дней будут сохнуть. Взял клей жаростойкий. И такой обычный для плитки. То есть это до 170 градусов. Этот обычный, это пойдет там на пол плитка. Вот это у нас будет основная детопка, плитка. Вот это будет под ламинат. Под ламинат будет такая вот сероватая. И это в остатках такую взял. Это будет по нижней части вот здесь. Вот здесь по нижней части будет. Так, типа под мрамор, под ламинат доску с этого угла к тому углу. Вот, как бы много там не буду заклеивать. Вот, и сам кирпичик будет вот здесь. Здесь будет белый кирпичик, сделаю с шпаклевки, скорее всего. Может, гипсовый куплю, посмотрю. Вот. И сам кирпичик вот здесь будет. Как бы может быть до вот этого угла, вот так вот. Вот так вот лежа. Будет кирпичик и на торец вот так вот кирпичик будет. Вот, может быть даже стоя здесь, как бы, чтобы повторить вот этот угол. Вот. И вот здесь уже мраморная станет. Ну, сейчас, короче, разберусь, посмотрю, потому что мрамор на этом было в отходах. Пачка оставалась, я ее забрал. Что-то я так подумал, что мне ее хватит. Вот. Ну, в первую очередь сейчас сам низ проклеим, закидываем туда под, ну, дровник типа, ну там так влезет 1,5 бревнышка. Вот. И стены уже у нас будут готовы, можно будет заниматься потолком. Но после плитки, скорее всего, нужно будет балок сам сделать. Буду делать его сам. Там есть у меня брус 100 на 50. Как раз здесь он будет отличненько смотреться. Ну вот. И затем можно уже будет заниматься полом, потолком, двери установить. Двери, скорее всего, поставлю, когда стены поперетираю. И поставлю уже потом двери. Вот, уже вчера, конечно, все перешпаклевалось, уже такое более-менее имеет вид. Но когда сейчас еще поклеится камин, вот это будет, конечно, уже повеселее. Вот. Так, что мы будем, с чего мы будем начинать? Сейчас все это дело поубирать, повычищать, загрунтовать, и можно будет сразу же укладывать плитку. Все, приступаем.
Так, вот что у нас сегодня за сегодня получилось. Нижнюю часть всю обклеить. Вот этот вот низ весь. Здесь бока. Там есть чуть косяк, мы его там по факту подрежем. Вот, и вот эти вот бока. Сделала окантовку, потому что под 45 здесь как-то она не очень мне не нравилась. Сделала окантовку. И вот этот вот, что у нас плиткой шла на пол, приклеил вот сюда. Потому что я думал, хотел вот этим кирпичиком. Но он по толщине не подходил. Вот такой вот кирпичик. Потому что он имеет 6, а здесь получилось 8. Вот. И уже вот здесь, это уже как бы мысли вслух и решение пришло сразу. Ну, как бы, когда вот это вот поклеил, потому что у меня вот этой впритык верхний, и вот этой впритык было. Вот. И такая задумка, я бы как бы хотел сразу это, я хотел окантовку кинуть тоже, вот эту планочку. Ну, не буду. Скорее всего, поклею так и вот так вот. То есть, как бы, как кирпич положено. Вот. И поклею чуть-чуть ниже. Вот так вот где-то. Она будет, ну, в ровной части вот так. И затем уже пойдем наверх, вот сюда. Здесь тоже уже все поклеено. Все только останется снизу здесь подделать вот так вот клеем здесь, поподправляться. Ну и будет, в принципе, замечательно. Вот, а на сегодня это дело все заканчиваем, потому что как бы, ну, много, очень много вот здесь подрезки вот этой всей по низу вымеряния вот этого, как бы, есть немного. Ну ничего, за следующим подходом мы его полностью уже закончим. Это, скорее всего, будет завтра.